Вели их как-то на работу, и тут налетела ватага ребят и стала кидать женщин камни. Те стали уворачиваться. Моя подруга оступилась и упала прямо на эти камни. И не сразу поняла, что они мягкие. Не камни это были, а овечий сыр, завернутый в тесто. То, чтобы конвоиров с толку сбить. Издали-то те комки очень на камни походили. Таким способом казахи хоть как-то пытались подкормить ослабевших женщин. Казахстан, ты согрел нас своей добротой. Казахстан, мы с тобой породнились навеки. Разве можно забыть, как суровой военной зимой приютили чеченцев казахские снежные степи? Как трещали морозы и кружила пурга, как в землянке мерзали войнахи, как несли нашим детям последний стакан молока, и последней лепешкой делились простые казахи. Особенно отношение к Казахстану и казахскому народу и руководству Казахстана, потому что мой отец родился в Казахстане, дедушки. У нас с казахами особое отношение, у чеченцев, у казахов. Видишь, что Казахстан у нас на Кавказе, Дагестане, вообще по всем Кавказе, она стоит на особом месте. Казахи вообще ребята. Так, продолжай, мне уже нравится. Вот, типа, если сравнивать, я вообще сам ингуш по национальности. Вот, и как-то казахи нам ближе, чем... Ну, я в Москве живу, здесь вообще в основном русские. Чеченцы и казахи, безусловно, это братские народы, безусловно, потому что нас связывает очень многое. Казахстанскому народу хочу сказать, что вы правильно сделали, что связались с белорусами. Мы люди обязательно, никогда никого не подводили, и вас тоже никогда не подводили. Ты за Белоруссию, я за Казахстан. Мы с тобою, брат, прошли Афганистан. Бог достал от времени нам тяжелый груз. Мы с тобой служили за Советский Союз. Ты за Белоруссию, я за Казахстан. Мы с тобою, брат, прошли Афганистан. Бог достал от времени нам тяжелый груз. Мы с тобой служили за Советский Союз. Мы молча ставь, браток, стакан, да за тех, кто вечно остался молодым в строю. Пали смертью храбрых в огненном бою. Казахстан — это наиболее близкий нам стратегический союзник и партнер. Нам дан, Родина забросила нас служить в Афган. Ты за Россию, я за Казахстан. Мы с тобою, брат, прошли Афганистан. Ох, достало времени нам тяжелый груз. Мы с тобой служили за Советский Союз. Ты за Россию, я за Казахстан. Мы с тобою, брат, прошли Афганистан. Ох, достало времени нам тяжелый груз. Мы с тобой служили за Советский Союз. Кто наши соперники? Значит, молдаване, узбеки, таджики, киргизы, казахи. Да, казахи!
Был корпоратив, где мы выступали для одного человека. Для одного. Весь этого одного человека болел? Что он хотел? Весь Comedy Club выступал для одного человека, который, мало того, он был, по-моему, казах. Казах, по-моему, да. Мы выступали в доме, то есть это был дом. Это не было там сцены, ничего не было. И он просто сидел вот так и смотрел все. Одинокий казах. Один. Он сидел один. У него был здесь какой-то стол, на нем был какой-то лаваш, какие-то козы. А вы всем составом реально, то есть полный топ-состав Comedy Club? Абсолютно. Весь полностью мы там. Добрый вечер, здравствуйте, вас приветствует Comedy Club. И все, пошло. То есть, и вот он один. Ну как, человек оплатил все от начала до конца. Как бы, да, мы приехали, вот он сидел. И в какой-то момент... Официальные, не скрывающиеся олигархи по всему миру. Это казахи. Лондон наполовину состоит из Казахстана. Да, самые приятные ассоциации. Я сколько раз был в Казахстане, у меня только приятные любые ассоциации. Ну, каких-то таких вот специальных ассоциаций с Казахстаном, не знаю, нет. Я как-то отношусь к Казахстану, не знаю. Для меня это, я вам скажу честно, для меня это не какая-то другая страна. В смысле, я себя не чувствую здесь, как будто я в гости приехал. Я в Казахстане как дома. Города Алматы, Казахстан. И мне 28 лет. Добро пожаловать в Украину. Большой рахмет, Джаксы, за то, что вы так выступали. Спасибо вам большое. Дякую. You want to go like this too? Yeah. Ready? Shut up, shut up, shut up. Aşıkın yapılmıyor. Ben Kazak, Kuan ganda kukumigan, tutubigan. Rumput sordun, Denizin barkalardan katparanday. Jambar babalardan paranday. Kimba ben bütün damtarundan. Kaşan kasa katında menasandam. Alıkın giydim sege aramsa. Aramsa geçmeleri de balacağız. Populası şoku ganke azıma. Aruşulda mal verde balabel. Why to be in his way better than he was. Sugar kerek, yalan kerek, to be bop, to be la. Мәскеуден сәлем құрметті қазақтар. Орыс студенттері қазақ әндерін қалай айтқанын бақылаңыздаршы. Аспанға қараймын. Жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Лиз. Армандастар. Бәріміз бір өмір жолын бастап едік. Махаббат. Махаббат тек бір махаббат. Насть, тоқта. Тоқтаны солу көсу іздеген. Мариям Жагордеген. Орыс каза 16-17-ге келген кезі қазаққа дудар деген ғашық болып. Қарап тұрсам тағы өмірдің көп қой заңы.